заботах о родной Молдове, к святой мечте стремился я. Идите смело к жизни новой, пусть крепнет Родина моя, завещал великий Штефан. Из цикла «Страницы боевой славы Молдовы». По легенде о Молдове, что Уреки написал, жил народ в тяжелой доле, и свободы день настал. Драгош вышел на охоту, зубра дикого погнал, и у речки, что к востоку, край Молдовою назвал. Здесь природа так красива, плодородная земля, и народ трудолюбивый, это родина твоя. Кто пришествовал в Молдове? Может, Дакия была? Рим отнял у даков волю, стала их теперь земля. После боя не осталось до чебала и бойцов, уцелевшие расстались, шли к Днестру земли отцов. Турки часто нападали, бились долго с ворой их. Венгры, ляхи не отстали, отбивались и от них. 300 лет под турком жили, шли к султану на поклон и Стамбулу дань платили, чтоб занять молдавский трон. Штефан стал отцом Молдовы, все в стране он изменил, и свободу первым долгом он в сражениях добыл. До полвека на престоле 36 сражений дал, жил народ по доброй воле, он страну с колен поднял. Полководец знаменитый, государственный стратег, друг России именитый, в добрых песнях он воспет. Войско встречу ожидало: «Здравствуй, Штефан, наш отец!» Мудрых слов оно дождалось, на свету сверкал венец. «Знаю, остры ваши пики, хороши булат и меч, слышу громкие я крики, я охоч до наших встреч. Все вы бравы и отважны, посмотрите на страну, топчет враг нас видом важным, я на бой вас всех зову. Мы победы одержали, и задумались враги, а в Европе нас признали, храбро мы вели бои. О, как храбро мы сражались, был у Баи с венгром бой, тогда Корвину досталось, убежал от нас домой. Мы у Баслуй с турком бились, сотни тысяч их пришла, и победы мы добились, масса турок полегла. Войско Польши к нам явилось, Альбрехт думал нас пугать, под Кузьминкой мы сразились, бой победный смогли дать. Православные все с нами победили злых врагов, за Молдову крест и знамя, закон воинский таков. Приготовьтесь все по коням, поспешайте, молодцы, колокол святой нам звонит, взять лошадок под усы. Так общался вождь великий, знал народ, любил его, и любовь к стране привита у народа своего. А вот и правнук, то Иона, он воевода чел кумплит, и продолжатель Штефан Воде, он за Молдову постоит. Кто он, Иона, воевода?
И чем герой так знаменит? Прожил недолгие он годы, в ряду прославленных стоит. О процветании Молдовы мечтал и думал все о ней, и первым делом было слово реформы начать поскорей. И господарь был недоволен боярским гнетом на крестьян, и духовенству не позволил бесстыдно обирать мирян. Господарем все восхищались, какой политик и стратег, вопросы им всегда решались для пользы каждого из всех. Поляки, венгры и мунтяне старались порте угодить, сопротивлялись молдаване, пришлось султану досадить. И он к народу обратился: опять платить, а может биться, обидится на нас султан. Но непосильный гнет нас давит, свободы нет и дух наш травит, защитником я вашим стал. Народ ответил: мы клянемся. И господарь сказал: прошу, на Библии все поклянемся, так братом станешь по кресту. Обычай древний и священный сплотил тогда он всех селян, и вспомнился великий Штефан, кто честь возвысил молдаван. И он купил снаряды, пушки, артиллеристы на подбор, орудия в их руках игрушки, огнем врагу дают отпор. А у стрелков оружие просто: ружье, да лук, копье, коса. Питание у них несложно, была бы брынза, хлеб, вода. Они обучены все с детства, мужчина воином мог стать, патриотизму было место, готовы землю защищать. Мунтяне, турки, трансильванцы, в жилище были новобранцы, всего их 1060. И кто-то здесь был не согласен, а сбор их видно был напрасен, победу вряд ли одержать. Тут с кавалерией Думбрава быстрее ветра налетел, и он шел с пехотой бравой, к рассвету к месту подоспел. Все 10 000 вдруг напали, противник спал и видел сны. Врасплох все войско их застали, а стражи были пленены. Мунтение у воеводы: пора идти на Бухарест. И помнят люди все те годы, Штефан здесь был назад 100 лет. А полчища идут с востока, Молдову взять хотят наскока. Мы против турок и татар поднялись на войну, селяне. Зачем нам эти мусульмане? Оружие взяли млад и стар. Султан от порты честь задета, искал, не находил ответа. Опять Молдова, господарь, он побеждает меньшей силой, и дух их войск несокрушимый, есть полководческий в нем дар. И двинулись врагов колонны, и он отправился в Хуши, здесь, в центре он родной Молдовы. Не то, что там, вдали, в глуши. На Голию была надежда. Когда-то был он верный друг, доверился и он, как прежде. А он изменником стал вдруг. Стоят полки, реет знамя. Здесь сам Молдовы господарь. И он сказал: всегда я с вами, настал последний наш удар. Все дали клятву,
долг свой знали, как делал это же Штефан за крест и родину и знамя, войскам так знак святой был дан. Вчера враги идти не смели, к несчастью, ливень был ночной, а тут татары подоспели, и порох стал совсем сырой. Адель-Гирей ударил с тыла, все в одночасье сорвалось, и поле боя уж остыло, пленение храбрых началось. 3 дня и ночи отбивались, от 200 тысяч мусульман всего 7 тысяч их осталось, и окружен Ионостан. И он настаивал дать клятву, пустить несчастных по домам. Закончил просьбу свою внятно: взамен я порте сдамся сам. Враги завидовали жертве, народ героя помнит, чтит его пример геройской смерти, и он о воды чел кумплит. А молдаване, россияне, соседство им на пользу шло, живут как добрые мияне, и сколь веков уже прошло. И на примере Кантемира видна вся сложность тех времен. И на пруту просили мира, он был в Россию приглашен. А Кантемир – ученый мира, и он советнику Петра, для всей Европы стал кумиром. Да, Божья в нем была искра, вся наша жизнь есть путь познанию, творение мыслей нам пример, и Кантемир дал людям знания родной Молдовы землемер. Труды о времени и людях, о языках он написал, он ум ценил в достойных людях, потомкам мудрость завещал. В Париже в памяти остались творцов великие дела, Ньютона, Лейбница писались, и Кантемира имена. И Антиох наказ исполнил, он весь в науках, как отец, труды научные дополнил, украсил он отца венец. Потомки славят Кантемира и помнят все дела его. Завет святой – трудиться в мире для человечества всего. А испытания не сломили, жив дух народа и бойцов, и так в веках с надеждой жили по тем наказам их отцов. Вот и Молдова состоялась, тот край любимый молдаван, и ей наследие досталось, и шанс успеха ей был дан. Мы в 45-м победили в той битве страшной мировой, и узы братства укрепили, и мы горды своей страной. Так расцвела страна Молдова, и ей бы жить и созидать, но несогласие в своем доме, и все свелось к борьбе за власть. Да, память прошлого воспета, да и история жива, но эта песня недопета, и жизнь найдет для ней слова.